Какой сложный литературный оборот. Да ты, блядь. На троих. И вот так вот она меня каждый день пилит и пилит, пилит и пилит. Распилит уже скоро. То я мало зарабатываю, то я много работаю, то я... Рома, ты не сочкуй, а? Вот и ночью она мне то же самое говорит. А разве она не понимает, что я на работе так на трах? Устану, короче. Мужики, выручайте. Что случилось? Колесо пробил. А я в ЗАГС опаздываю. У меня через полчаса регистрация. Ну как раз есть время подумать. Я тысячу раз уже думал. Люблю я ее, люблю. Мужик, пробитое колесо — это, между прочим, знак. Вот я в свое время не обратил на него внимания. Перебортировал, вот теперь мучаюсь. Я же говорю, люблю я ее, люблю. Помогите, пожалуйста. Что ты заладил? Люблю, люблю. Дядь Палик, ты ему хоть расскажи. Ты же самый опытный у нас. Да что ты пристал к человеку? Любит, пускай женится. Спасибо. Задняя? Да, задняя, да. Ну, хорошо, скажи, она тебе пиво разрешает пить? Я не пью пиво. Так. А футбол смотреть? Да я и футбол как-то не смотрю. Ну, а на рыбалку с друзьями? Да что там делать на этой рыбалке? Ты странный какой-то. Ты что, с рождения, что ли, женатый? Я говорю, люблю ее, люблю. Точно странный. Ну, помочь тебе все равно хочется. Я, Палик, не меняйте ему это колесо, пусть как? Поживет паренек еще. Ну, как не меняйте, меняйте, меняйте. Да уже все готово. Ага, как? Спасибо большое. Спасибо. Сколько я должен? Да ничего не надо, совет да любовь. Спасибо, век не забуду. Давай. Что ты натворил, дядя Палик? Отпустите его в ЗАГС, сродни самоубийству. Да ладно тебе. Я ему колесо не закрутил. Как не закрутил? Вот так, поменял, но не закрутил. Он же разобьется. Да ничего страшного, это же лучше, чем свадьба. Ничего, полежит в больничке месяцок, как раз время подумать будет. А то жениться он собрался, по любви, идиот. Круто. А ты реально самый опытный дяпаник. А что ж ты хочешь? 20 лет счастливого брака, чтоб он был не ладен. Кошмар. На трассе.